Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2022-2023 гораків. 6 марта, 2022 года матч первого тура группового этапа Лиги Чемпионов, группа F, РБ у в дома, на стадионе Рэдбулл-Арена, команда прямая шахтар Донецкая. Игорь Явичевича 4-1, Шахтар-Донецк громит РБ на выезде, дубль Марина Шведа, гол Михаила Мудрика, Та гол Синетра Уре, Принесли команді з Донецька перемогу. За Лейцик забував Сімакан. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. РБ Лейпциг головний а тренер команди, відповідно, ТДСК. 4-2-3-1 стартовый раз Лейпцига. Гулочи, ворот, Орбан, зэксняки, в воротах. Диало Орбан. Пара центральных защитников. Хальстенберг. Симакан по флангах Шлагер Лайнер. Опорный пив защитник. Кристофер Кунку. Атаковальный пив Тимо Вернер. Доминик Сабаслай. По флангах. то Андре Силва стартовый РБ Лейпцига. Шахтер Донецк, главная тренер команды Игорь Явичевич, 4-1-4-1, стартовая расстановка команды с Донецка, Анатолий Трубин в воротах, Матвенко Валерий Бондарь, пара центральных защитников Ехим Конопля. Лукас Тейлор по флангах, Степаненко опорный пивзахисник, Георгий Судаков, Артем Бондаренко, атакувальные пивзакисники, Мариан Швед, Михайло Мудрик по флангах та Александр Зубков в нападе. Це стартовая расстановка команды с Донецка. Це стартовая расстановка Штаря. Ну и, друзья, про сам футбол, про сам матч давайте говорить. группа была, друзья, наимоверно в Реал Мадрид, Селтик, Лейпциг, Шахтар Донецк. Ваш группа для украинской команды. Справді, да, вот очень много бразильцев команду покинуло. И Шахтар заходил в эту лигу чемпионе, Ну, в принципе, от команды ничего не ожидалось. И тут матч против РБЛАЦИКА. Команда с Донецка играла дуже здорово. Шахтар Игорьевичевича, это, знаете, такой украинский Шахтар, да, Да, по сути, были украинцы. А вот один Лукас Тейлор был бразильцем и вышел в город Порта Лейпцига. Шахтар уже самовидно, знаете, команда делала. Да, Лейпциг больше команда ТДСК владела мячом. Да, РБ Лейпциг больше на мячи, команда больше атаковала. Но, друзья, Шахтар Донецк. Команда поставила дуже организованную, дуже организованную игру в обороне. Команда прекрасно защищалась и прекрасно делала на контратаках. Шахтар Донецк, ему не дуже сильно, друзья, команда с Донецка сподобалась. Очень хорошие проходили контратаки. 16-я хвала на матче. Врата Орлеевца к Далеко выходит Зворин. Помыляется Гулач. швид, Прыгобляя мяч. Порожье ворота. Удар. И гол. 16-я хвала на 1-0. Стоит рахунок. Помылка Петра Гулача. Он помилился при передаче. И Мариан Швед в ситуации пробил с разворота по порожних воротах и забыл гол. На 16 й не матчу, Шахтар-Донецк, вид кривая, рахунок у матча 1-0. Рахунок на скорость украинской команды. А, друзья, Лейпциг, тысно Лейпциг, Владимир, чем было в принципе, друзья, Шахтар-Донецк? Знаете, я вам, друзья, хочу так сказать. И команда с Донецка, в принципе, надина, ведь защищалась от душ надина. И у Лейпцига, по сути, моментов взагали не было. А первый тайм, друзья, завершится. 1-0. Шахтар Донецк перемагает. Хайдара, Форсберг, Раум, Генрикс выйдут на второй тайм у Лейпцига. У Донецка выйдут Сергей Крисов, Ластина Троварен, Эвен Джорас и Киван Петряк выйдут на второй тайм у команды с Донецка. А второй тайм, друзья, важкий початок второго тайма. Лейпциг завився. У Лейпцига пришли на моменты. Ну и, друзья, на 57-й вынимают, что одна из таких атак призвала до забитого мяча. Цыга-такуя передача на Доминика Сабаслай. Доминик Сабаслай! Побачив Симакана. Француз абсолютно один. Удар и мяч в воротах. 1-1. 1-1. РБ Ляйпциг На 57-м их в Доминик Сабаслай. Побачив абсолютно вильного. Симакана. Симакан вышел на ударную позицию, нанес удар в ближний кут и забил. 1 11 рахунок. рахуну. Карбаляцик в матче против Донецкого Шахтаря. Але буквально хвилина, друзья, переход. Донечане разыгрывают мяч. Тарас Степаненко. Передача на Мишу Мудрика. Миша на левом Фланде Прямая мяч. Миша рука мяч. Миша, Миша. Переступает Миши, Передача на шведа. Марьян. З метри двадцати пробивай Рикашетго 1-2 рахунок. Донецький шахтар знову виходить вперед. Буквально через хвилину команда з Донецька проводить результативну атаку. Мар'ян Швет забиває після передачі Михайла Мудрика. Неймовірний матч Від в матчі проти РБ Лейпцига. Один двасний рахунок на користь Донецького Шахтаря. Звичайно, що Лейпциг тисне? Шахтарю було дуже важко, але команда з Донецька Дуже самовіддано, дуже самовіддано команда з Донецька Друзі, рахунок у матчі 1-2. І тут. Донецкий шахтар на 76-й хвилині матча. Команда вбігає в контратаку, якщо не появляется навіть джерасик. Запустив Георгия Судакова. Георгий Судаков, бачить Мудрика выводить. Миша один на один. Миша Мудрик выходить. Один на один. Удариться гол Михайло Мудрик на 76-й хвилине матча, робить рахунок матча 3-1. 3-1 рахунок на стадионе Red Bull Arena. Шахтар Донецк. Шахтар Донецк. Дивує всех. Михайло Мудрик реализовал свою нагоду. 3-1 рахунок. Шахтар Донецк забиває. Команда с Донецка. Робот-верхунок матча 1-3. И цещи был, друзья, накинет. Шахтарики Кураж просто команда с Донецка поймал. 85 й матч. Ищем канопля. Шикарный пас на Мише Мудрика. Миша. На лиму Фландии Прострел. Лосина Троя. Удар гол. 4-1. 4-1. Шахтар Донецк. Громит. На выезде. РБ Лейпциг. Фантастика. 1-4. Шахтар Донецк громит э, немецкий ну грант, можно называть так, да, потому что Эрмалейт это шикарная команда, я вам хочу сказать еще я вам так, друзья, хочу сказать что команда выиграла Кубок Немечины на секундочку у сезоне 21-22 просто, ребят, на секундочку, да команда выиграет Кубок Немечины и тут Шахтар Донецк громит Эрмалейт просто фантастика просто фантастика Дубль Марина Шведа. Гол Михаила Мунрига гол Лассины принесли команде из Донецка перемогу. Друзья, перемога она была просто невероятной. 4 удара в площину у Шахтера Донецка, 4 гола. Шикарная реализация педопечных Игоря Явичевича. 13-5 по ударах правого Лейпцига, 2-4 за ударами в площину правого Шахтера Донецка. Володине заразумевающий, да, величезный вецоток Володине у Лейпцига, 68 на 32. Ну, по офсайдах, бачимо, 2-0, 9-1 за кутылыми. Ну, по статистике голевых моментов, 2 голевые нагоды. У Лейпцига было 1 голевая нагода не реализовано. У Шахтера Донецка 3 голевые нагоды, все 3 реализованы. Шикарная реализация команды из Донецка. 628 продач у Лейпцига. 551 э, с них точно, 87% точности передач. Ну, у Шахтера Донецка 305 передач, 244 точные. 80% точность передачи у Донецкого шахтаря. С 13 ударов 2 удара в площину Лейпцига, 9 ударов по взворота и 2 удара заблоковані. У Донецкого шахтаря с 5 ударов 4 удара в ствер, 1 удар по взворота по успешных отборах 12-9. 70% успешности у Лейпцига, 64% у Донецкого штаря, Лейпциг был кращим, 1 один сейв сделал Анатолий Тривен. Там, до речі, був момент. У Крістофіран Куткущий порахунку 0-0. Це був, напевно, найкращий шанс ребеляпси, коли Анатолій Труміта парірував удар. 39-3 по м'яча команда з Донецька більш на винос. 9-4 за перехопленнями, 12 фолів Шахтаря. Чотири жовті картки. У Ліпсия їх було 11, одна жовта картка. Друзі, ну що ж, неймовірний просто матч відбувався 6 вересня. 2022 году Шахтар Донецк разгромил РБ Лейцик на выезде на стадионе Red Bull Arena с рахунком 4-1. Неимоверная перемога, просто неимоверная перемога. Это было что-то, друзья, просто неимоверное. Шахтар Донецк в этой группе третьей позицию посадил. Друзья, нагадаю, команда выйдет в Лигу Европы, где пройдет рен французский ну, на проволоке жаль, да, проиграю Фейдер, Дуарне, Слота. Водневой с Мелизией Европы. Шикарный сезон для Шахтаря. Я вважаю, я это был шикарный сезон для команды с Донецка. Что -то, друзья, провидала мы данный поединок Лига Чемпионов сезон 22-23. 6 января 22 год, первый тур группового этапа Лиги Чемпионов группа F, стадион Red Bull Arena, Лейпциг, Шахтар, Донецк. 4-1 Донецкий Шахтар! Помогаю! Донецкому Шахтеру, друзья, вечеринку сердце, бажаю, только все самого самое наикращего, команде с Донецка добра, РБ Лейпцигу добра, шикарные команды, друзья, бажаю вам добра, бережите на себе СБ, будьте счастливы, всем до побачення, друзья! Да. Всем пока. Будь счастливее.